Вот. Юра, спасибо, он такой милый. Только взгляд грустный. У тебя бы на глазах 7 братьев в ведро с водой бросили, я бы на тебя посмотрел. Он мяукает. Где здесь туалет у вас? А чего хочет, непонятно. Через 5 минут узнаешь, что я хочу. Хороший. Что тут у нас? Он играется со мной. Не подглядывай. И с тобой играется. Юр, может он пока маленький, мы его сразу, Чего?